Hello students, how are you today? Are you okay or are you bad? I'm okay today. What season is it now? Is it winter or autumn? It's autumn. And what's the weather like today? Is it snowy or warm? It's warm today. Now, look at the screen, look at the pictures, please, and answer my question. What was the theme of our previous lesson? Посмотри внимательно на картинки и постарайся ответить на вопрос. Какая была тема нашего прошлого урока? The theme of our previous lesson was children's games, and today the theme of our lesson is children's games again. Тема нашего прошлого урока была детские игры, и сегодня тема нашего урока также детские игры. Today we are to revise some names of children's games and learn to use adverbs of frequency. Сегодня мы вспоминаем названия детских игр и также учимся использовать наречия частоты. At first let's train our pronunciation. Сначала давай потренируем наше произношение. Let's choose three questions from the screen and answer them. Давай выберем три вопроса и ответим на них. Listen to the questions and answer. Прослушай вопросы и ответь на них. Then I'll answer too. Затем отвечу я. The first question, первый вопрос. What is your favorite color? My favorite color is black. You're well done. Молодец. Next question. Следующий вопрос. How old are you? I'm 23. And the last question. И последний вопрос. What can you do? I can jump. You're well done. Let's continue. Молодец. Продолжаем. And now let's continue to learn a poem. Продолжаем учить стихотворение. What's the title of the poem? Как называется данное стихотворение? The title of the poem is Sport. Write его. Стихотворение называется Sport. Look at the poem. Listen to my reading and read after me line by line. Сначала посмотри на стихотворение внимательно, прослушай, как я его читаю, и прочитай за мной по строчке. Are you ready? Готов? Let's start. Начинаем. Sport is fun for girls and boys. It's much better than the toys. You can jump and you can run. You can have a lot of fun. You're well done. Молодец. Now let's read the poem with me. Давай прочитаем его вместе со мной. 1, 2, 3. Sport is fun for girls and boys. It's much better than the toys. You can jump and you can run. You can have a lot of fun. Good job. Хорошо. And now let's revise the names of children's games. Давай вспомним названия детских игр, с которыми мы познакомились на прошлом уроке. Look at the pictures, name them and check yourself. Посмотри внимательно на картинки, назови и проверь себя. The first picture, первая картинка. Tag, tag, догонялки. Next picture, чехарда. Leapfrog, leapfrog. The third picture, третья картинка. Lotto, lotto. The fourth picture. Chess, chess. Next picture. Жмурки. Blind man's buff.
Blind man's buff. Next one. Hide and seek. Hide and seek. And the last picture. И последняя картинка, последняя игра. Snowball fight. Snowball fight. You're well done. Молодец. And now let's play the game, which is called What's the Missing. Сейчас давай поиграем в игру, которая называется Что пропало? Look at the pictures and name the missing picture. Смотри внимательно на картинки и называй пропавшую картинку, пропавшую игру. Затем проверь себя. Are you ready? Готов? Let's start. What's the missing? Что пропало? Lotto. Lotto. Good. Next. What's the missing? Четко произноси название игры. Check yourself. Проверь себя. Tag. Next. What's the missing? Chess. What's the missing? Leapfrog. Leapfrog. What's the missing now? Что сейчас пропало? Hide and seek. Hide and seek. What's the missing? Snowball fight. Snowball fight. And the last game. И последняя игра, которая пропала. Blind man's buff. Let's continue. Продолжим. In the previous lesson we met with adverbs of frequency. На прошлом занятии мы познакомились с наречиями частоты. Они нам указывают на то, что и как часто мы делаем. Now your task is to match the pictures with adverbs of frequency. Тебе нужно сопоставить картинки с наречиями частоты. Ну, по картинкам, я думаю, понятно. 100%, то есть это мы всегда делаем это действие. 85% мы делаем это часто. 50% иногда. 30% редко. Ну и 0%, соответственно, никогда. The first adverb – sometimes. Sometimes. Первое наречие. И номер картинки. 1, 2, 3, 4, 5. Sometimes is number 1, 2, 3, 4, 5. Sometimes is number 2. Sometimes is number 2. Sometimes переводится как иногда. И поэтому картинка номер 2. 50%. Next one. Next adverb. Seldom. Seldom. Seldom is number 1, 3, 4, 5. Seldom is number 5. Never. Never. Never is number 3. 0%. And often. Often. Often is number 1. Often. Это часто. Поэтому 85%. Never – никогда, 0%. And the last adverb is always. И последнее наречие – это always. Always is number 4. То есть действие происходит всегда. And today we are to meet with the question words how often. How often. Сегодня мы познакомимся с такими вопросительными словами, как how often. How often переводится как часто. Ну, это довольно-таки логично. How – как, often – часто. Как часто. How often – это вопросительные слова, поэтому они ставятся в начале вопроса, выделенными красным цветом. Вопрос у нас задается в present simple, в настоящем простом времени. То есть время настоящее
но не происходит в данный момент речи. Поэтому мы здесь не используем present continuous, где нам нужен глагол to be, глагол с инговым окончанием после него. Здесь вопрос строится следующим образом. Сначала идет вопросительное слово, в данном случае how often, как часто. Затем идет вспомогательный глагол do. Затем идет подлежащее, потом сказуемое и уже все остальное. И получается, как часто ты играешь, например, в догонялки. How often do you play tag? Но обрати внимание на третий вопрос. Do заменилось на does. Есть ли у тебя вариант ответа, почему это произошло? Верно, потому что здесь речь идет уже о ней. А мы знаем, когда мы говорим он, она, оно, в вопросе, в present simple, в настоящем простом времени, то есть когда идет речь о регулярном действии, либо о факте, то тогда мы к do добавляем es, получается does. То есть он, она, оно в вопросе does, все остальные лица это do. А теперь давай посмотрим, как мы строим ответ на этот вопрос. Read the question once again. Еще раз читаем вопрос. How often do you play tag? Как часто ты играешь в догонялки? I seldom play tag. I seldom play tag. Разбираемся в порядке слов. Сначала подлежащее, затем наречие чистоты, затем сказуемое и уже все остальное. Наречие чистоты ставится между подлежащим и сказуемым, то есть на втором месте в предложении. Здесь мы ничего не добавляли к глаголу, потому что здесь подлежащее «я». Точно так же, как в вопросе было просто «do», никаких окончаний не добавляли, так же и в ответе к глаголу ничего не добавляется. Next question, следующий вопрос. How often do they play blind man's buff? How often do they play blind man's buff? Let's translate the question. Давай переведем вопрос. Как часто они играют в жмурки? Тоже мы здесь используем do в вопросе. Ни в коем случае does, потому что подлежащее они. А does мы используем только когда говорим он, она, оно. Let's make an answer. Давай составим ответ. Сначала должно быть подлежащее. Где у нас здесь подлежащее? They. Затем у нас будет наречие чистоты, потому что вопрос начинается how often, как часто. Затем пойдет сказуемое play. И уже название игры Blind Man's Buff. Let's check. Давай проверим. They never play Blind Man's Buff. Они никогда не играют в жмурки. Проверяем на первом месте подлежащее. Мы так и говорили. They. Затем наречие чистоты. В данном случае never. Никогда. И затем сказуемое play и название игры Blind Man's Buff. Они никогда не играют в жмурки. Точно так же глагол здесь оставили без изменения в ответе. Потому что подлежащее они. Вот уже третий вопрос. Ответ будет строиться немножечко иначе. Let's read the question. Давай прочитаем вопрос. How often does she play chess? How often does she play chess? Как часто она играет в шахматы? Почему здесь do заменилось на does? Напомню мне. Потому что в роли подлежащего выступает she, она. А когда мы говорим он, она, оно, present simple tense, в настоящем простом времени, do заменяется на does в вопросе. А в ответе к глаголу мы добавляем окончание s. She often plays chess. She often plays chess. Она часто играет в шахматы. Точно так же, если бы здесь было он, то мы бы к play добавили окончание s в ответе. А в вопросе do добавили и s. Получилось does.
Но кроме он, она, оно, во всех остальных случаях, когда у нас используются другие местоимения, либо существительные, которые не выражают местоимение он, она, оно, мы глаголу ничего не добавляем и в вопросе ставим просто do перед подлежащим. These questions and answers will help you to do the tasks from the Word document. Данные вопросы и ответы помогут тебе правильно выполнить задание из Word-овского документа. It's time to finish up. Нам пора заканчивать. Your tasks. Learn the new words by heart. Также учишь новые слова наизусть, если их не доучил. And do tasks from the Word document. И выполни задание из Word-овского документа. Фото выполненной работы необходимо отправить до следующего урока посредством платформы Kundili. Our lesson is over. Thank you for the lesson. Goodbye, children. Наш урок закончен. Спасибо.